меня совсем достал. Но как жестоко ошибался я. Иисус пришел и спас меня. И я доволен, что я спасен. И я танцую рок-н-ролл. Люблю Иисуса. Я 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 люблю Иисуса. Еще сказать, надо Бога прославлять, надо всю честь Ему воздать и очень громко закричать. Я люблю, я люблю, я люблю, я люблю, я люблю, я люблю Иисуса. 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 Я люблю Спасителя моего. Воздайте Господу славу за них. Аллилуйя! И мы дальше будем славить Господа. И мы дальше будем прославлять Его великое имя. Аллилуйя! Так приятно смотреть, правда? Такие красивые, подвижные, яркие, настоящие и святые. Посрамление для дьявола. Аминь. Наша радость, это будет сокрушительной силой. Радость, которая с неба, которая из Божьего сердца. Аминь. Ты не устал? Ты не устал? Не уставай. У нас еще 3 дня впереди. Вставай на свои ноги. Вставай на свои ноги. Пусть ноги славят Господа. Аминь. Пусть руки славят Господа. Пусть наши сердца славят Господа. Пусть все в нашей жизни славят Господа. Ты готов? Я танцую и пою сегодня от того, что Дух Святой на мне, и я люблю Его. Что мой Господь со мной, и Он простил мои грехи, и Он льет теперь свое вино в новые мехи. Я танцую и пою сегодня от того, что Дух Святой на мне, и я люблю Его. Что мой Господь со мной, и Он простил свои грехи, и Он льет теперь свое вино в новые мехи. Молодежь, идите сюда, это ваше место. Сюда, на сцену идите. Святой на мне, и я люблю Его. Что мой Господь со мной, и Он простил мои грехи, и Он льет теперь свое вино в новые мехи. Я танцую и пою сегодня от того, что Дух Святой на мне, и я люблю Его. Что мой Господь со мной, и Он простил мои грехи, и Он льет теперь свое вино в новые мехи. Я танцую и пою сегодня от того, что Дух Святой на мне, и я люблю Его. Что мой Господь со мной, и Он простил мои грехи, и Он льет теперь свое вино в новые мехи. Бог есть свет! Бог есть свет! Бог
Он простил мои грехи, и Он льет теперь свое вино в новые мехи. Я танцую и пою сегодня от того, что Дух Святой на мне, и я люблю Его. Что мой Господь со мной, и Он простил мои грехи, и Он льет теперь свое вино в новые мехи. Я танцую и пою сегодня от того, что Дух Святой на мне, и я люблю Его. Что мой Господь со мной, и Он простил мои грехи, и Он льет теперь свое вино в новые мехи. Я танцую и пою сегодня от того, что Дух Святой на мне, и я люблю Его. Что мой Господь со мной, и Он простил мои грехи, и Он льет теперь свое вино в новые мехи. А теперь вместе мы изменим этот мир. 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 Духом живого Бога. Мы изменим этот мир. Мы изменим этот мир. Мы изменим этот мир. Не силой, не воинством, но духом моим. Не силой и не воинством, но духом святым. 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 Мы изменим этот мир. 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 Не силой, не воинством, но духом святым. Не силой и не воинством, но духом святым. Это новое вино, новое вино. Это новое вино Святого Духа. Это новое вино, новое вино. Это новое вино Святого Духа. Это новое вино, новое вино. Новое вино Святого Духа. Это новое вино, новое вино. Новое вино Святого Духа. Я танцую и пою сегодня от того, что Дух Святой на мне, и я люблю Его. Что мой Господь со мной, и Он простил мои грехи, и Он льет теперь свое вино в новые мехи. Я танцую и пою сегодня от того, что Дух Святой на мне, и я люблю Его. Что мой Господь со мной, и Он простил мои грехи, и Он льет теперь свое вино в новые мехи. Я танцую и пою сегодня от того, что Дух Святой на мне, и я люблю Его. Что мой Господь со мной, и Он простил мои грехи. Новые мехи. Новые мехи, это новые мехи. Вместе. Новые мехи, это новые мехи.
Иисус, мы поклоняемся Тебе. Мы благодарим Тебя, Господь, за это чудесное время, которое Ты подарил нам, за эту возможность прославлять Тебя. Дух Святой, веди нас сегодня, веди нас в поклонении, веди нас в место, где Ты будешь говорить, и мы будем слушать. Я прошу Тебя, Дух Святой, помажь каждое сердце, помажь и двигай нами. Исполни нас сегодня благодатью, как сосуды. Мы поклоняемся Тебе, Иисус. Агнец Божий, закланный за грехи этого мира. Святый, святый, святый. Святый, святый, святый. Мы поклоняемся Тебе. Мы поклоняемся Тебе, Иисус. Нет подобного Тебе. Нет подобного Тебе. Нет подобного Тебе, Иисус. Нет в небесах и нет на земле никого, кто сравнится с Тобой. Нет в небесах и нет на земле никого, кто сравнится с Тобой. Никого, кто сравнится с Тобой. Агнец Божий, Агнец Божий, Агнец Божий, Иисус. Агнец Божий, Агнец Божий, Агнец Божий, Иисус. Подними свои руки и пой к Нему сейчас. Агнец Божий, вместе. Агнец Божий, Агнец Божий, Иисус. Еще раз. Агнец Божий, Агнец Божий, Агнец Божий, Агнец Божий, Агнец Божий, Агнец Божий, Иисус. Агнец Божий, Агнец Божий, Агнец Божий, Иисус. Иисус, мы склоняемся. Мы низко склоняемся в сердцах наших перед величием и славой Твоего великого престола. Господь, наши сердца простираются к Тебе. Туда, где Твоя слава наполняет всю вселенную. Туда, где тьмы ангелов поют. Взываем, свят Господь Саваоф. Взываем, свят Господь Саваоф. И велика милость Его. И истина Его из рода в род. Тьмы, миллионы,
Святый Агнец Божий, святый Агнец Божий, святый Агнец Божий. Пой сердце. Пой песню Агнца. Пой песню Агнца. Эту песню поет все мироздание. Тысячи, миллионы лет. Воспевая славу сидящему на престоле. Восхищаясь Его святостью. Восхищаясь Его могуществом. Восхищаясь этим великим и неприступным светом, который наполняет всю вселенную. И оно взывается в наших сердцах. Пой песню Агнца. Святый Агнец Божий, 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 святый, святый, святый Иисус, святый Иисус, святый Иисус, святый Иисус, святый Иисус, Иисус, святый Агнец Божий, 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 вместе народ Божий, святый, святый Агнец, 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 святый Агнец Иисус, святый Агнец, святый Агнец, святый Агнец Иисус, святый Агнец, святый Агнец, святый Агнец Иисус, святый Агнец, святый Агнец Иисус, святый. Aqui, Moskva conferência, ele não está. Молодежная конференция, ele não está. Что-то я не уверен, что стоит. Я не уверен, что стоит, не потому что вы мало кричите, но я не уверен, что стоит из-за посещения, что очень мало людей не вызывается, и такое впечатление, что нет интереса у народа. По крайней мере, из Киева. Только в Киеве здесь у нас минимум 4000 молодежи, только в нашей церкви. А сегодня меньше 2000, по-моему, или от силы 2000 человек. Вчера еще меньше.
И поэтому хотелось думать, что, может быть, не стоит лучше делать общие конференции, тогда все приходят, и делать мужские конференции, женские конференции. Но молодежь, которая должна быть самой активная, получается, самый пассивный народ. Это так не должно быть. Мы должны что-то менять в этом направлении. Это еще, слава Богу, что у нас есть приезжие, которые из других городов и приехали. И это еще не, сделать эту картину не так волшебной, как могло бы быть. Поэтому, если вы из других городов, помашите вашей рукой, давайте поприветствуем вас. Спасибо. Рады вас видеть. А кто тогда из Киева? Получается, что приезжие больше, чем киевляне, да? Так получается. Ага, видите, о чем я говорю? Ну что ж, стоит или не стоит? Тогда пасторы киевские должны поработать над этим, чтобы убедить меня в следующий раз, что стоит. Или пасторы молодежи. Господь, мы отдаем себя в Твои руки сегодня. Мы просим Тебя, чтобы Ты действительно на самом деле вооружил нас, снарядил нас, чтобы Ты проговорил нам сегодня. И чтобы это общение и это слово сегодняшнее, чтобы оно сделало нас полезными для нашего мира. Мы просим Тебя об этом во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий сказал: Аминь. Цена жизни. Жизнь для молодых людей обычно, молодежь всегда думает, что жизнь впереди, что жизнь не заканчивается, и что жизнь всегда успеет, то есть всегда есть время, всегда есть возможность, всегда, но у меня все еще впереди. Это то, что все всегда думают так. И даже я сам, по-моему, никогда всерьез не задумался о том, что у меня нет времени. Я начал думать о том, что, может быть, у меня мало времени только после 33 лет. Хотя я был верующий с 19 лет. Но я всегда вижу жизнь как длинный марафон, который можно еще успеть. И я знаю, что многие, это грех не только мой, и не только я думаю или думал так, что очень многие молодые люди часто вот так размышляют и думают, что жизнь еще впереди, можно еще успеть все делать. Но, к сожалению, часто, что не только молодежь иногда так думает. Иногда к этому выводу же приходит еще не совсем молодые люди. Люди среднего возраста и люди даже, которые не очень молодые, иногда думают, что еще есть время, еще есть все впереди. Но на самом деле, вот это и есть обманчивость жизни. Обманчивость жизни заключается именно в этом, когда мы думаем, что жизнь – это длинная какая-то дорога, марафон, который не заканчивается, или который можно всегда побежать, можно всегда успеть. Но Псалом 89 говорит нам, 12 стих говорит нам такие слова. Научи нас так счислять дни наши, чтобы нам приобрести сердце мудрое. Мы все знаем это местописание. Еще раз я прочту. Научи нас
так счислят дни наши, чтобы нам приобрести сердце мудрое. Невозможно быть мудрым или приобретать сердце мудрое в этой жизни. Вы не будете мудрым, пока вы не начнете счислять ваши дни. Отметьте это себе. Мудрость у вас начнется проявляться в жизни только с того момента, когда вы начнете давать цену и оценку жизни. Когда вы начнете говорить и приходить к выводу того, что жизнь стоит считать. Только тогда, когда вы теперь приняли это решение и начнете к себе говорить: слушай, время идет. Слушай, мне уже не 5 лет, мне уже не год, мне уже не 3 года. Слушай, мне уже не 10 лет. Слушай, я не знаю, сколько мне осталось жить. Слушай, а если я умру в 20? А если моя жизнь закончится в 25? А если 18? А если в 30? А если как Иисус 33? Успею ли я что-то делать? Успею ли я выполнить то, ради чего я рожден? Только тогда, когда вы начнете задумываться и давать оценку своей жизни, то есть, когда вы начнете счислять ваши дни, только после того вы можете сказать, вы начнете приобрести жизнь или сердце мудрое. Это обозначает, только после того, как вы начнете считать свои дни, свои жизни, только после того вы начнете делать что-то разумное в своей жизни. Потому что отличие мудрости от знания заключается в том, потому что там не написано: научи нас счислять наши дни, чтобы нам приобрести сердце знания, или сердце разумения, или сердце разумное, или сердце знающее. Специально Бог там пишет именно сердце разумное, сердце мудрое. Потому что если бы он там написал, чтобы нам научиться приобрести сердце, чтобы нам приобрести сердце знания, сердце знающее или сердце разумения, это бы не так звучало, это бы не так эффектно было бы. Потому что, когда он говорит, чтобы нам приобрести сердце мудрое, это значит, это намного больше значит. Потому что сердце разумное, это еще не значит сердце мудрое. Сердце знающее, это коренным образом отличается от сердца мудрое. Потому что сердце разумное, сердце знающее, она просто может много чего приобрести. Но сердце, которое начинает творить в жизни, сердце, которое начинает созидать, и сердце, которое начинает делать, то есть это есть сердце мудрое. Отличие, коренное отличие между сердце знающее или сердце разумения, разумное и сердце мудрое в том, что знание и разумение остается у тебя. Но сердце мудрое – это тот момент, когда ты начинаешь превратить то знание, то разумение, которое у тебя есть, конкретное исполнение и действие. То есть, до того, как ты приобретешь сердце мудрое, ты можешь много чего знать. Ты можешь быть образованным, но это еще не значит, что ты уже начал приобретать сердце мудрое. Ты можешь закончить университет, ты можешь закончить колледж, но ты еще не начал жить, пока ты не начнешь приобретать сердце мудрое. Поэтому Бог не говорит нам, что Господь научи нас счислять наши дни, чтобы нам приобрести знание, образование или разумение. Нет, чтобы нам приобрести сердце мудрое. Потому что можно все это приобрести, можно закончить образование, можно иметь университетское образование, можно иметь образование, знание просто в своей жизни, но не иметь сердце мудрое.
То есть человек может дожить до 90 лет, или до 40 лет, или до 35 лет, или до 50 лет, прежде чем он начнет приобретать мудрое. И даже в некоторых случаях человек может жить 60 лет, 50 лет, и все еще не добраться до того, чтобы даже начинать иметь мудрое. Сердце мудрое не у всех есть, и сердце мудрое не всем образованным принадлежит. Потому что сердце мудрое не приходит от учения или от знания само по себе. Сердце мудрое – это то сердце, которое имеет человек, который понял, что время пришло в его жизнь, когда он начинает счислять дни. И чем это выражается, что он приобрел сердце мудрое? Он считает дни его. Что это обозначает? Это значит, что, во-первых, давайте я объясню эту фразу. Сердце мудрое до конца. Сердце мудрое это обозначает, что человек начинает знание, которое он приобрел для себя, применить на практику. Человек начинает делать из знания, из разумения, из того, что он выучил, он начинает упражнять, начинает практиковать, начинает утверждать в действии. Это значит, если мы говорим, научи нас счислять жизнь нашу, чтобы нам приобрести сердце мудрое. Если мы говорим, я приобрел сердце мудрое, это значит, что я понял наконец-то, что теперь с этого момента я должен начинать оставлять корни у себя здесь на земле. Я должен начинать забивать гвозди. Я должен начинать конкретно за что-то жить. Я должен начинать оставлять себя в виде или форма того, что я делаю. Это значит, я приобрел сердце мудрое. До того времени человек может быть знающий, человек может заниматься бизнесом, человек может что-то достичь в жизни, но до того времени человек, когда человек приобретает сердце мудрое, человек как бы живет для себя, он замыкается в себе. Он замыкается в себе, он пока ищет только живет, либо только спит, кушает, гуляет, веселится, то есть просто живет, просто существует. Даже некоторые, которые уже что-то достигают, что-то зарабатывают или что-то имеют, но только живут для себя. Они, то, что отличает сердце мудрое от того, это то, что сердце мудрое, оно начинает вынести все сокровища, знания, которые у него есть, на практическое вложение, начинает практически влаживать свою жизнь на конкретное практическое осуществление. Допустим, одно время, может быть, вы думали только о том, как бы вам жить на земле, как бы вам существовать. Мне нужно закончить университет, мне нужно образование получить, мне нужно зарплату получить, мне нужно какую-то профессию получить, мне нужно как-то выжить, мне нужно квартиру успеть зарабатывать, мне нужно то есть хорошую зарплату обеспечить себе, мне нужно. То есть вот эта вся жизнь, это жизнь, которая еще не начала быть сердце мудрое. Это жизнь, которая еще не начала счислять свои дни. Потому что человек, который начинает счислять свои дни, понимает, что жизнь не дана для эго или эгоистической цели. Жизнь не была дана для себя. Жизнь дана как вложение, как инвестиция. Поэтому человек, который уже начинает, который приобрел сердце мудрое, он начинает счислять жизнь, он начинает счислять дни, он понимает, что уже все, не для меня эта жизнь. Он начинает его считать, он начинает его счислять, он начинает осознавать, ради чего эта жизнь дана. А жизнь дана не для эго, не для себя. Первое, что он делает, он перестает жить для себя. Он перестает смотреть на свое «я». Он перестает смотреть на мне, я и мое. Он понял жизнь, ценить жизнь. Он понял ценить жизнь, что она намного дороже.
он понял цены жизни в том, что жизнь не только для единого числа, меня, мне, мое, оно дано. Он начинает исчислять жизнь, потому что он понял, что жизнь, она намного универсальное понятие. Он понял, что жизнь, она намного вечная, что жизнь вообще-то, она многообразная, она должна быть обогащающая, она должна быть порождающая. Жизнь, которая не порождает жизнь, это трата времени. Поэтому человек, который исчисляет свои дни, начинает использовать свои дни, свою жизнь, он начинает исчислять и начинает давать себе отсчет, сколько жизней я уже обогащал этой моей жизни, сколько жизней я уже умножил этой моей жизни, сколько жизней я уже обогащал, я уже производил, я уже умножился, насколько я уже умножился моей собственной жизни. Потому что он понял, что жизнь это для того, чтобы умножить жизнь, чтобы больше жизнь произвести, и чтобы больше качества жизни давать другим жизни. Это непонятно вам, нет? Тяжело, да? То есть, он говорит, научи нас счислять наши дни. До того, как мы начинаем счислять наши дни, мы думаем только о себе. Мы живем только ради себя, вокруг себя, все вокруг нас. Поэтому Бог говорит, научи нас счислять наши дни, чтобы нам приобрести сердце мудрое. Когда мы приобретаем сердце мудрое, мы начинаем счислять наши дни. Счислять наши дни – это признак мудрости. Когда человек считает свои дни, он становится мудрым, потому что он начинает понять, слушай, для чего я живу? Вот я пью, я курю, вот я не пью, допустим, не курю. Но что, для чего я живу? Учусь, хорошо, дальше что? Работаю, хорошо, что? Зарплату получаю, ну что? Квартиру купил, хорошо. Вот машину купил, хорошо. Что дальше? Человек не считает жизни. Но как только что доходит до человека, что слушай, ну что дальше? Ну уже у меня уже машина есть, ну у меня уже кодом есть, квартира, ну дети уже есть, или нет детей. Но дальше, уже все значит. Некоторые люди думают, что мы живем ради детей. Значит, я уже нарожаю детей, значит все, твоя жизнь закончилась. А почему все не умирают после того? Хорошо, ты уже дали им образование, ты уже сделал, хорошо, дальше что? Уже на пенсии. Почему тогда все пенсионеров не убьют? Бог не соберет. Зачем тогда люди остаются на земле, становятся бабушкой, дедушкой? Зачем тогда? Потому эти люди, которые вот так думают, что я живу ради детей, или я живу ради того, чтобы ставить детей на ноги, это поэтому они самые несчастные люди. Потому что как только что они выполняют это задание, все. Они все оказываются на разбитой тарелке. Кто-нибудь понимает меня или нет? Однако, поэтому Псалмопевец говорит, но люди, вот есть масса людей, которые вот просто проводят свою жизнь. А думая о жизни не так, как Бог дал нам подумать о жизни. Они думают о жизни просто как эгоистически все-таки. Потому что человек, который говорит, я живу ради детей, это тоже эгоизм. Человек, который говорит, я живу, чтобы состояться в жизни, это тоже эгоизм. Человек, который говорит, я живу только, чтобы поставить свои детей на ноги, чтобы состояться, чтобы что-то оставить за собой, дом или что-то, это тоже эгоизм. Он думает о себе, чтобы своим ребенку что-то оставить. То есть человек еще не начал счислять жизнь. Он еще не начал счислять дни. То есть он еще не приобрел сердце мудрое. Но зачем вам, молодые люди, вы здесь? Если вы здесь, кричите «да». Зачем вам дождаться до 50 лет, или 40 лет, или 60 лет, чтобы только тогда начинать понять, что оказывается я не живу для детей? Потому что вы уже выросли все детей.
hivi poele если только ради этого я живу, значит, я самый несчастный человек, потому что эти дети я вырастил их, а потом они стали самыми моими источниками несчастья. Я вырастил их, а потом они меня вообще не хотят видеть. Я вырастил их, а потом они стали наркоманами, алкоголиками, вообще изгоями, сделали меня. То есть что тогда толку? Неужели ради этого я тогда живу? Нет. Зачем вам тогда дожить до того времени, когда вы уже все опоздали? Уже пора в гроб собраться. И только тогда начинать осознавать, что нужно считать свои дни. Вот почему такие конференции нужны вам. Вот почему вам так повезло, что вы уже рано познали Господа. Вы можете начинать считать свои дни уже с 15 лет, 20 лет. Представьте себе такое. Вы можете всю жизнь продуктивно использовать. И всю жизнь организованно расставлять по жизни. Это потрясающая вещь. То есть вы не начинаете жить сначала для неправильных вещей, а потом только, когда вы осознаете, что неправильно жили уже 40 лет. А когда, если Если не больше. Если не больше, да? Бывает еще и больше. Что намного уже позднее, когда ты уже потом осознаешь, что слушай, а ради чего? Для чего вообще я туда оказался? Что ты начинаешь думать, а уже все, ты уже и нога уже не так слушается, уже руки не так слушаются, уже. Мы теряем лето наше, как звук, написано в 9 стихе. Как звук. Может быть, кто-то и теряет вот лето свое, как звук, вот так. Годы свои, как звук. Но чтобы вы не теряли вот так его годы, просто все. Спросите у вашей мамы или папы, спросите у них, вы когда-то думали, что вы будете так, пожилой? Они скажут, что никогда в жизни. Все всегда думали, что они будут только такой молодой, как вы. 60 дней. Дай нам в сердце мудрое, чтобы нам счислять наши дни. Если вы начнете счислять ваши дни, вы будете бежать, дорогой. Если вы только начнете счислять ваши дни, вам не надо, чтобы кто-то вас поощрял. Вам не надо, чтобы кто-то вас толкал. Вам не нужно будет, чтобы кто-то вас чтобы кто-то вас тянул. Вам не нужно, чтобы кто-то вам подсказал что-нибудь. Вам не нужно, чтобы кто-то вас вызвал на служение, что-то что-то делал, или чтобы набирать 12. Если вы только начнете счислять ваши дни, вы сами будете бежать. Вас будет тяжело останавливать. Вы слушаете меня или нет? Тот, кто научился счислять свои дни, тяжело его удержать, потому что он уже кое-что понял. Если вам еще нужно сказать, чтобы что-то делать, это потому что вы не знаете, что такое счислять свои дни. Вы еще не приобрели сердце мудрое. Потому что тот, кто приобрел сердце мудрое, тот не считает, что вся жизнь впереди. Потому что нет такой понятия, как жизнь, как лет, как годы, как возраст, как дистанция, как марафон, что у меня много лет есть. Мне 35 лет будет в этом месяце. Так? Но нет такой понятия, как возраст. Я не знаю, как это сказать, какое слово использовать. Нет такое понятие, как жизнь, что у вас жизнь впереди. Нет такое понятие. Почему? Потому что жизнь – это штука такая, что это не возраст. Да, не. Жизнь человека, да, жизнь человека не измеряется. Жизнь человека не измеряется наперед. Она может только быть измерена
измерена или счисляется только сзади. Не счисляется впереди. Ты не можешь сказать, что мне 35 лет, у меня еще 35 лет впереди. Потому что я не знаю, что будет завтра. Вы понимаете меня или нет? То есть жизнь – это такая штука, которая не счисляется летами, не счисляется годами. Если вы считаете и считаете ваши годы наперед летами, вы не поняли жизнь. Вот почему это место Писания, которое мы говорим, он не написано там, что Господи, научи нас счислять наши годы или наши лета. Что там написано? Научи нас счислять чего? Дни наши. Потому что жизнь измеряется моментами, секундами и днями самой большой. Не летами, не годами. Вы не поняли меня, не? Самое большое это дни, это день у тебя есть. У тебя нету 5 лет, у тебя нету 50 лет. Поэтому человек, который считает, который понял цену жизни, он не говорит, что у меня еще 5 лет есть. Или у меня 10 лет еще есть. Или у меня все годы впереди. Потому что у вас вообще нету года, у вас вообще нету месяца. У вас максимум есть только сегодня. Потому что пока вы не дожили сегодня до конца, у вас нету завтра, у вас нету даже день. У вас только тот день, который вы находитесь. Поэтому он и говорит, научи нас счислять дни. Ни годы, ни возраст, ни жизнь, дни наши. Поэтому человек, который приобрел сердце мудрое, знает еще один факт. Он знает, что жизнь это не вопросы годы. Жизнь это не вопросы лета. Жизнь это всего лишь вопрос дня, одного дня. Это один день составляет твоя жизнь. Как это сказать, Боже мой? Твоя жизнь считается днями, часами, днями, не годами, но днями. Кто-нибудь понимает, что я имею в виду? Это дни только у тебя есть. Так что у тебя нету завтра, у тебя нету послезавтра, у тебя нету годы. Поэтому человек, который уже приобрел сердце мудрое, делает максимальную продуктивность каждый день, который дается ему Богом. Человек, который приобрел сердце мудрое, он не ждет завтра. Человек, который приобрел сердце мудрое, он не отлагает ничего на завтра. Потому что у него сердце мудрое. Он может делать планы на завтра, но он действует сегодняшнего дня. Кто-нибудь понимает меня или нет? Посмотри кого-то в глаза, лицо в лицо, особенно те, которые спят. Смотри прямо в лицо, глаза. Держите кого-то за плечами, смотрите в глаза и скажите им, у тебя года нет, у тебя нету лет, у тебя есть только один день. Каждый день только у тебя есть. У тебя есть только один день, только день. За один раз у тебя только максимум день. Да? У тебя максимум только один день. Что ты делаешь в этот день? Сердце мудрое это, скажи как будто еще в лицо, держи кого-то за плечо и скажи, сердце мудрое это твое, нет, послушайте. Сердце мудрое это твоя способность вытянуть максимум с каждого дня. Скажите кому-то. Твоя возможность, способность вытянуть максимум с каждого дня. Сердце мудрое считает не годы, не лета, а дни.
дай нам сердце мудрое счислять наши дни. Поэтому, молодые люди, вы думаете, что у вас еще 5 лет впереди? Или у вас есть 50 лет впереди? Но на самом деле, у вас нету даже 1 год впереди. У вас нету 5 лет впереди. Тем более 50 лет. У вас только 1 день. Потому что возраст человека – это не совокупность его лет. Возраст человека – это совокупность его дней. Кто-нибудь слышит меня, люди? Твои годы – это твои дни. Это у тебя только день, дни. Поэтому если в этот день ты не начинаешь что-то делать конструктивное, ты праздно живешь. У тебя праздная жизнь. Праздная. Поэтому на сегодняшний день что ты делаешь? Очень много людей я знаю, которые имели планы. Вот, допустим, я только что разговаривал с одним пастором, братом сейчас. И он мне говорит, умер их пастор. Это молодой человек, иностранец здесь, из другой страны. Но они начали церковь, как я начал церковь. Но среди своих иностранцев, Студент был, учился, может быть, 30 лет ему. Делает церковь. У него было 40 человек уже в церкви, которые ходят в церковь. У него планы, идеи, планы, программы разные, чтобы сделать церковь, чтобы церковь росла, чтобы служение созидать. Как мы все делаем планы. И Бог дает им откровение. У него есть откровение, как у меня есть откровение, сколько-то спасти, сколько-то. А потом, вдруг, внезапно, этот человек мне говорит, что их пастор просто умер. Их пастор умер. Он же пастор, он же служит Господу. 30 лет. 30 лет нельзя умереть. Зачем? Как можно умереть в 30 лет? Но у нас столько слова откровения, у нас столько чего Бог обещает нам, столько чего Бог обещал, сколько слова Бог дал. Столько вещей Бог сказал. Почему это случилось? И масса таких случаев, что у людей есть масса планов, гигантские амбиции, то есть призвание. И вдруг это подозревается смертью. Человек умирает. Как это понять? У меня еще есть вот такие, допустим, у меня был один брат, который мы учились при Советском Союзе. Когда все люди падали и грешили и так далее, он был один из немногих, который стоял. И когда я приехал сюда, он именно тот, кого я видел в подпольной церкви, который меня очень серьезно поддерживал, и который с помощью я тоже выстоял. Я знал, что у него были планы. Он уехал в Африку, он начал преподавать в университете, но у него были планы, но вернулся в Европу, начинать церковь. У него было даже видение, что он должен был делать. Видение, планы, все расписано. А потом мне сказали, попал в аварию и умер. Я говорю, не может быть. Человек, который, я знал его планы, я знал его призвание, я знал, какие у него дары, я знал, какие у него способности. Невозможно, чтобы... И очень часто мы видим, что люди, которые имеют планы на завтра, часто бывает так, что они умирают, не дожидая этого завтра. Может быть, у вас нет такого примера еще, но есть такие случаи. Каждый день кто-то умирает. Каждый день люди умирают. И эти люди, которые умирают, у многих из них есть планы на завтра. Почему тогда они умирают? Потому что возраст, потому что они думают, что они молодые. Мне 30 лет, я могу делать план на завтра. Мне же только 30 лет. Почему бы не делать планы? У меня есть планы, конечно, у меня еще жизнь впереди. А почему не делать планы? Мне всего лишь 20 лет. У меня вся жизнь впереди, конечно, теперь надо делать планы. Как раз надо делать планы. Именно, и что тогда понять? Как понять, что эти люди умирают
20 лет, 30 лет. Не успев ничего делать еще. Это урок тоже для всех нас, друзья. Потому что Бог на самом деле хочет не то, чтобы мы делали планы только. Бог ждет, чтобы мы не только видели свою жизнь как годы, как, лето, которые, у меня еще 30 лет впереди, у меня еще сколько-то лет впереди. Но согласно 89 Псалом, 12 стиху, он говорит, научи нас не годы наши считать. Не годы наши считать. Да, если бы Бог сказал нам считать наши годы, тогда мы могли бы расписать все эти годы. Но он говорит, научи нас считать дни наши. У нас с вами нету годы. Может быть, даже месяцев нет. У нас только с вами есть годы, дни. Поэтому сердце мудрое считает дни. Не годы, что у меня что-то есть там впереди. Дни. Значит, сегодня я проснулся с утра, и я вижу, какие планы у меня на этот день. Почему это так? Потому что сам Бог не считает лето. Когда Бог начал сотворить мир, землю и небо, первая глава Бытия, вы знаете Бытие, да? Первая глава Бытия. Бог не рассчитывал никогда на 1 год даже, не на 10 лет. Он рассчитывал только на дни. Он брал каждый день. Поэтому написано, что первый день он говорит, да будет свет. Он говорит, и был день один, первый. Он всегда приходил, он всегда закруглял все до конца каждого дня. Вы заметили? И был день первый. А потом он что-то делал, и был день второй. А потом он что-то делал, и был день третий. То есть он всегда делал заключение какое-то. Конце дня именно. Конце каждого дня и Бог, даже сам Бог, подводил итог. Хотя он знал, что он еще не закончил. Потому что он учит нас что-то. Он хочет научить нас и донести до нас, что у нас с вами только день есть, дни. Даже сам Бог, он весь мир сотворил 7 дней. По дням сотворил весь мир. И в каждый день он совершил что-то. Это значит, каждый из нас тоже по примеру Бога должны жить так, чтобы совершать, чтобы считать дни именно. И чтобы каждый день рассчитывать определенные программы и планы на один день, на этот день. И чтобы постоянно совершить и совершать какие-то конкретные задания, работы, призвания, задачи, цели на этот день. Так что, если мне, допустим, если я учусь в 9 классе, кто учится в 9 классе, сколько лет ему? 16 лет, да? Нет, по-моему, меньше. 15 лет, если в 9 классе еще учишься. По-моему, 15 лет, да? Хорошо, если тебе 15 лет, учишься в 9 классе, сейчас, будучи 15-летнему мальчику или девушке, сейчас уже нужно знать, что я делаю. Допустим, если твое призвание, ты должен уже знать, будучи 15 лет, что я знаю, что на сегодняшний день, там, где я нахожусь, может быть, ты будешь врачом, но там, где ты находишься, ты знаешь, что ты можешь работать с девушками, ты можешь работать с мальчиками, ты можешь работать, кому-то открыть глаза, группу вести, или что. День ты конкретно за эти дни совершает что-то, которое будет считаться на вечности. Ты конкретно сейчас, может быть, ты планируешь стать врачом, ты планируешь стать миллионером, когда тебе будет 30 лет, 40 лет, но на сегодняшний день, потому что ты мечтаешь дни, ты уже что-то делаешь. Допустим, 15 лет я уже завоюю мою школу для Господа.
15 лет я уже свою мой класс для Господа. 15 лет я уже сею свою жизнь. Даже если я умру 15 лет, допустим, чтобы я знал, что я уже приобрел сердце мудрое. А сердце мудрое, мудрость это дела. Это тот, который что-то делает. Я уже что-то сделал. Я уже утвердил свою жизнь, приобрел и уже привел его в конкретные практические дела. Допустим, если я умру сейчас, 35 лет, я не жалею ни грамма. Не жалею, что у меня ребенок 4 года, не жалею, что у меня ребенок 2 года. Я ничего не жалею. Я из своей жизни уже приобрел сердце мудрое, уже мудрость созидал. Потому что мудростью Господь сотворил небо и землю. Мудрость созидает, мудрость утверждает. Мудростью строится дом. Мудрость уже построит дом. Уже что-то построить не для себя теперь. Дети, мой ребенок, кто-то или что-то. Это мой личное, это эго опять же. Но моя жизнь сама уже построила что-то. Уже что-то сделала. Если я умру сейчас, наверное, я уже сделал больше, чем некоторые 60-летние. Наверное, я уже сделал больше, чем некоторые 70-летние. Наверное, некоторые люди будут жить на этой земле, если бы ты дал им шанс жить на земле 3 раза или 10 раз, они бы жили по 70 лет, они бы, наверное, не сделали бы сколько я делал за 35 лет. Как Иисус, за 33 года он все сделал. То же самое должна быть твоя жизнь. Чтобы, если ты даже умрет 20 лет, или 18 лет, благодаря тому, что у тебя было сердце мудрое, благодаря тому, что ты уже, ты считаешь не годы, которые еще не прожил, ты не считаешь годы, которые еще будут, что как бы миф какой-то считаешь. А потом, благодаря тому, что ты живешь и считаешь дни, ты уже какой-то определенные дни приносишь какую-то пользу, слава Божьему. Ты приносишь какую-то пользу, определенный, каждый день приносишь определенную пользу людям. Ты приносишь определенную пользу Богу. Ты приносишь определенную пользу Царству Божьему. Благодаря тому, что ты это делаешь, ты ищешь этого каждый день. Ты не можешь жить напрасно. И слушайте, я не думаю, что на самом деле, если человек умрет даже раньше, это трагедия. Это не всегда. Если человек успел сделать что-то для земли и посеять эту же свою жизнь на другие жизни, он не умер на самом деле. Это как Иисус. Иисус не умер до сих пор. Иисус не умер. Кто сказал, что он умер? Он живет во мне. Потому что он успел посеять эту жизнь его. Вот жизнь как раз. Это то, что должно умножаться. Не для себя. Для себя жизнь не может умножаться. Жизнь это то, что должно обогащать других жизней. Производить других жизней. Друзья, еще одна мысль. Жизнь, в принципе, мы смотрим на жизнь как на годы. Мы часто смотрим на жизнь как на лето, число лет, годы. Но на самом деле, жизнь – это всего лишь залог. Вот такой мысль. Задумались ли вы об этом? Жизнь – это кредит своего рода. Жизнь – это залог, это кредит, это вложение. Как вам это сказать? Это как инвестиция. Жизнь – это инвестиция. Напишите это себе. Жизнь – это залог. Жизнь – это кредит. Жизнь – это инвестиция. Жизнь – это вложение. Каждому из нас дана качество жизни. Это значит, Бог доверил тебе. Это как вот эти таланты, которые Бог дал. Этим одному дал 5, да? Другому 3, другому 1, да? 10, да? Одному 10, 5, а потом 3, 1. Но что это такое, друзья? Это
Вот прообраз жизни. Точно как Бог дал одному 10, другому 5, другому 1. Вот таким же образом жизнь Он нам дана вот так. Только многие из нас, мы не знаем, сколько нам дано единиц дней. Поэтому из-за того, что мы не знаем, сколько, тем более нам необходимо именно счислять по дням жизнь. Так что жизнь – это Божья инвестиция в тебе. Это Божье вложение. А что такое инвестиция, друзья? Может быть, вы уже капитализм, начинаем ознакомиться с капитализмом, да? Что за всякое инвестиция должен идти что? Прибыль. С каждой инвестиции должен идти прибыль. Каждая инвестиция должна принести чего? Прибыль. Так что Господь вложил в тебе что-то, Господь дал тебе какой-то залог, Господь как бы инвестировал свое что-то в тебе. Потому что на самом деле жизнь это не что-то, которое принадлежит человеку. У нас с вами нету жизни. Нам дана жизнь. Как бы Он одолжил нас жизнь. Вот почему человек умирает. Твой срок твоего вложения или срок твоего одолжения заканчивается, и хозяин этой жизни приходит и забирает. Без твоего ведома. Ты даже не знаешь об этом. Вот что такое жизнь. Жизнь, это, допустим, вы разговариваете, может быть, некоторые из вас с вашими родителями, папа, мама, да? И они противятся Слову Божьему, противятся Библии. И говорят, какой Бог, ты что, какой-то фанат стал, куда-то пошел, как будто это они сами хозяева своей жизни, да? Но они так думают до определенного времени, пока на самом деле настоящий хозяин жизни не постучится в сердце однажды и не соберет у них. Тогда только, когда они сами уже осознают это, уже будет поздно. Уже в гробе лежит труп. Кто вчера был крутой, гнал ребенка, гнал сына и дочку, говорит, что ну как будто папа, мама самый важный. Вот папа пришел грозный, крутой. Он делает, как будто это он хозяин жизни. Слушай, друзья, молодежь, хочу вам сказать, то, что у тебя есть сегодня, жизнь, это не твое. Это одолжение Божье тебе. И ты должен как бы быть менеджером жизни. Мы с вами призваны не жить жизнь, не сказать, это моя жизнь. У тебя нет своей жизни. Это как Божье вложение, инвестиции нам. Это Божье доверие нам. Он доверил нам эту жизнь на время только. Поэтому мы можем жить только по Его изволению. Мы должны жить только по Его изволению. Потому что это Он хозяин. Мы должны советоваться с Ним. Мы должны зависеть от Него. Мы всегда должны отдавать свою жизнь Ему. Показывая Ему при этом, что Господь, это я тебя принадлежу. Моя жизнь принадлежит Тебе, Господь. Я не принадлежу самому себе. Я отдаю себе Тебе, Господь. Это не, потому что это так и правильно. Это истина. На самом деле мы с вами не обладаем этой жизнью. Поэтому Иисус и Бог и имеет право в любое время прийти и собрать ее. И поэтому мы говорим, что человек умер неожиданно. Потому что это не его жизнь вообще-то. Вот человек, который имеет сердце мудрое, понимает это дело, друзья. Что это не его жизнь. Он понимает, он считает, потому что он понимает, что это Бог не на время одолжил. Посмотрите на кого-то в лицо, опять же, глаза, и скажи, дорогой, не послушай, я сначала скажу, дорогой, пойми, не тебе распоряжиться твоей жизнью, это не твоя жизнь, это у тебя долг, одолжение. Это Божье одолжение тебе, она тебя не принадлежит. Ты должен использовать ее так, как Он хочет.
по его замыслу, так как он тебя подсказывает, так как он тебя скажет использовать. Это тяжело нам понять, нет? Это истина. У нас с вами нету жизни. Это его собственность. Это то же самое, что тебя взяли в квартиру пожить, и ты там не подписан в квартире. Или наоборот. Это то же самое, что у тебя, ты живешь, ты прописан в квартире, но эта квартира не приватизирована. Но эта квартира завода. Хотя ты там прописан, но кто из вас знает, что даже если ты прописан в этой квартире, если она у тебя не приватизирована, это не твоя квартира. То же самое с жизнью. Мы с вами имеем жизнь, но нам дано воспользоваться, употребить. И если мы не осознали это еще, это значит, мы еще не приобрели сердце мудрое, друзья. Потому что человек, который приобрел сердце мудрое, понимает, что он не может просто делать что угодно со своей жизнью. И что он не хозяин жизни. Потому что он понимает, что эта жизнь дана на время, на пользование. И поэтому он дает себе отчет об этой жизни. И поэтому он понимает, что эта жизнь может оборваться в любое время. Поэтому он должен выяснить у Господа, у хозяина этой жизни, чем он должен заниматься с этой жизнью. Чем он должен заниматься. Что хозяин хочет от меня на сегодняшний день. Что хозяин хочет от меня. Чем он хочет, чтобы я занимался его собственностью, его вложением. И поэтому, когда мы с вами умрем, именно из-за того, что жизнь не принадлежит нам, поэтому мы с вами придем на суд. Скажи кто-нибудь, скажите, придем на суд. Что такое суд? Это место, где мы отдаем Богу отчет о том, что вложение, которое Он дал нам, жизнь, которую Он дал нам, чтобы мы дали отчет, как мы его использовали. Каждый верующий и неверующий придет на суд. Только неверующие придут на страшный суд вообще. Там это то, что они вообще не осознали того, что они не признали того, кто дал им жизнь вообще-то. Они не отдали обратно эту жизнь тому, кому это принадлежит, кто им отдал. Они превратили Божью собственность на собственность. Поэтому они идут вообще в страшный суд. Но даже мы, верующие, друзья, мы тоже придем на суд. Мы должны Богу дать отчет за то, как мы жили. Хотя Он дал нам эту жизнь, мы должны рассчитаться потом. То есть Он дал нам точно, как это было с этими ребятами. Кому Он дал 10, кому Он дал 5, кому Он дал 1. Поэтому, с кем-то из нас так и будет с этими, когда мы вернемся, когда мы умрем и попадем на небо. Он скажет одному: да, молодец, я тебе дал такую жизнь, с этими дарами, с этими талантами, с этими потенциалами, и ты принес что-то ими, ты сделал что-то, ты вложил эту жизнь в людях, я вижу то, что ты сделал. А кому-то другому из нас он скажет: вот ты как раз злой, не ты, но кому-то скажет так, что злой и неблагодарный раб. Потому что я тебе дал эту жизнь, и ты вообще не осознал, ты вообще не понял. Ты просто жил для себя и все. Ты просто жил неблагодарную эгоистическую жизнь. И теперь ты будешь иметь свой участь в озере огненное. То есть жизнь, друзья, это вложение Божье в нас. И Он ожидает свою прибыль, свои дивиденды, свой оборот. Ты должен, твой оборот, это то, чем ты занимался этой жизнью, для Него. Как ты, чем ты твоей жизни принес Богу, чем ты заработал Богу, чем ты эту жизнь отработал, как ты отработал, куда ты вложил эту жизнь, что ты принес обратно.
Жизнь – это вложение Божье в нас, это наша собственность. Человек, который имеет сердце мудрое, начинает поэтому ценить и исчислять дни. Он понял, что это не моя. Я должен давать Богу отчет. Поэтому каждый из нас должен постоянно молиться, общаться с Богом, чтобы получить у него направление, мудрость, подсказку, что делать, как делать, чтобы быть водимым Богом, чтобы ты мог жить именно так, как хозяину приписано твой адрес тебе. А если ты не будешь знать, что жизнь – это Божья собственность, которая доверена тебе на время, ты будешь злоупотребить жизнь. Потому что ты не живешь по расписанному у Бога. Ты можешь портить свою жизнь пьянством, или алкоголем, или наркотиками, или блудом, или ты можешь просто, то есть, растратить, расхитить, или уничтожить, растратить то, что Бог тебе дал. За это написано, суд приходит на людей. Сердце мудрое, это все начинается от сердца мудрое. Есть ли у нас сердце мудрое? Если есть у нас сердце мудрое, наоборот, нам так с вами повезло, что мы попали в такую церковь, где, наоборот, нас толкают что-то делать, где нам говорят, набирать то, где нас говорят, помогают даже, что-то делать, чтобы состояться. Слушай, все равно, и без этого ты попадешь в страшный самец, ты попадешь на суд однажды, все равно. И теперь тебе еще и говорят, и толкают, и еще помогают, тебе так повезло вообще-то. У кого-то этого нет. Потому что все равно Бог знает, что по балтам не будет, или как это, поблажки не будет никому. Он всем дал инвестиции, он всем дал залог, он всем дал как бы долг, аванс жизни, каждый должен рассчитаться и отчитаться за эту жизнь. Это серьезно. Вот чем ты искупаешь твою жизнь, во что ты вложиваешь твою жизнь. Твоя жизнь, она работает, производство или нет. Потому что инвестиция или залог, она должна быть в производстве. Ты должен работать ими, ты должен отрабатывать. Она должна работать, она должна быть в производстве. Вот почему нам дана шанс здесь жить на земле. Чтобы эта земля, это место нашего оборота, там, где мы должны работать, это жизнь, это инвестиции, которые Бог нам дал. И причем, то наилучший способ, как это делать, возвращать эту жизнь, это чтобы каждый день осознавать, что мы можем вернуть Богу, мы можем Богу принести эту славу и жизнь. Каждый день. Каждый день. Счислять наши дни. Научи нас, Господи, счислять дни наши. Именно дни. Дни наши. Каждый день. Бог не считает жизнь как годы, 50 лет, 30 лет. Дни. Дни. Поэтому, когда вы читаете Библию, каждый день Иисус всегда куда-то выходит. Каждый день он просыпается, он идет на какую-то работу. Каждый день он идет куда-то. Каждый день он чем-то всегда занимается. Он понимает, что такое жизнь. Дни. Она исчисляется днями. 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 Сердце мудрое исчисляет дни. Не годы, которые еще нету. Не десятилетия, которые еще нет. Дни. Дни, счисляет дни. Сердце мудрое счисляет дни. Сердце мудрое не живет эгоистическую жизнь. Сердце мудрое влаживает свою жизнь в другой, потому что он понимает, что сама жизнь – это инвестиция. Божья во мне, чтобы я мог влаживать эту жизнь в других и принести намного больше прибыли. Или то есть дивиденды. То есть жизнь – это инвестиция. Жизнь – это инвестиция. Жизнь – это вложение. Поэтому жизнь не дана
чтобы было эгоистическое. Только сердце мудрое понял или поймет, что жизнь это инвестиция. Это значит, если она была инвестирована во мне, значит, она не должна заглушаться во мне, в эго. Поэтому я должен тоже вложить в жизнь другие. Жизнь это инвестиция. Мне дана эта жизнь, чтобы вложить его, как 10 талантов. Жизнь это инвестиция, не забудьте это. Жизнь это вложение. Мне дано, доверено на время, как залог, чтобы я мог использовать его, вложить тоже тех направления, которые Господь мне дал, возможность вложивать, чтобы принести намного больше плода. Вот почему он говорит, что если кто-то не приносит во мне плода, отсекаю. Потому что я виноградная лоза, а вы ветвь, я отсекаю. То есть жизнь это инвестиция. Только сердце мудрое это может понять и делать. Когда вы начинаете приобретать сердце мудрое, вы начинаете вложить свою жизнь во что-то, куда-то. Потому что сердце разумное или сердце знания, или просто сердце неразумное, сердце не мудрое, просто нормальное сердце, она живет для себя. Она думает только о себе. Вот почему апостолы поняли это дело, и многие из них даже не женились. Потому что они поняли, что, конечно, женитьба, хорошо, она тебе даст, успокоиться или получить какое-то удовлетворение для плоти. Но не женившиеся говорят, они будут заботиться о Господе. Печется о Господе. То есть они поняли это вложение в Бога опять. Они вложили жизнь опять в Господа. Они хотят только дать. Они поняли смысл жизни. Жизнь это вложение, которое мне доверено, чтобы я мог по Божьему направлению опять вложить это. Поэтому ради чего ты живешь или ты просто существуешь. Сердце мудрое, цена жизнь, это о чем мы говорим. Цена жизнь, это то, что жизнь, это доверие всего лишь нам, это инвестиция нам, это вложение нам. Мы должны научиться счислять, знать цену жизни, что это не годы, это не лет, это не десятилетия, это дни. Жизнь, которая дана нам, это дни, считается днями. И каждый день должна она быть вложена куда-то, инвестирована. Через слова, которые я говорю кому-то, через любовь, которую я кому-то проявляю, через прикосновение, которое я прикасаюсь к кому-то, через все, что Бог вложил во мне, которое я инвестирую обратно, я сею обратно, через молитву, которую я молюсь Богу, через все, что я делаю, тем, что Бог мне дал. Теперь я еще бросаю вызов всем вам. Напишите, пожалуйста, список. Я еще вам дам список направлений, помочь вам. Список все направления, куда вы можете, как молодые люди, начинать вложить свою жизнь. Вы можете себя помолиться Богу, выяснить у Него, Господи, скажи мне, какое мое место? Во что я могу сейчас уже на сегодня начинать вложить в мою жизнь? Как молодые люди. Во-первых, вы можете начинать вложить себе в других молодых людей. Можно с 2 лет, детей, можно в детей начинать вложить себе. С 2 лет до 14. Ты можешь начинать просто дать себе, посвятить себе тому, чтобы начинать вложить в себе ту жизнь Божью, которая в тебе, ту любовь Божью, которая в тебе, то Слово Божье, которое в тебе, начинать воспитывать других людей. Это значит, что ты должен находить этих людей, ты должен выяснить себе, какое направление детей ты хочешь заниматься, или подростки. Это в школе, где, это по домам, ты должен выяснить, где они, кому ты хочешь служить. Ты можешь служить таким же возрастом, как ты. Ты можешь служить подросткам, 16 до 18 лет. Ты можешь служить с более взрослой молодежью, 18 по 21 год. Или ты можешь служить молодые, взрослые, но не до конца, 21 год до 25 лет. Ты можешь служить и вложить себе в твой, молодежь, как и ты. Потому что это твой ресурс. Пока ты молодой, ты имеешь этот ресурс.
у тебя больше доступ к молодым, чем старикам. Потому что ты сам молодой. Ты можешь вложить себе в школьника, в студентов, вузов, училища, ПТУ. Ты можешь заниматься и начинать влаживать себя в интеллигенции. Ты можешь начинать распространять твои дары через театры, театральное служение развивать. И через творчество твое ты будешь сеять жизнь людям. Ты будешь умножать твои потенциалы. Ты можешь быть танцор, ты можешь через танец прославлять Господа и умножать свои ресурсы и каждый день что-то принести Богу. Ты можешь заниматься художеством, разные виды. Ты можешь быть художником. Ты можешь заниматься с художниками. Ты можешь быть музыкантом. Ты можешь через музыку Бога прославлять или музыкантов спасать. Ты можешь вложить себя в спортсмена. Спортсмены. Ты можешь служить спортсменам. Проповедовать спортсменам. Ты просто посмотри, что у тебя есть, какие твои интересы, зоны интереса. Ты можешь служить детей вещи вокруг. Ты можешь находить, ты можешь поставить себе такую цель, евангелизировать и служить детей вещи вокруг общества. Ты можешь посвятить себе тому, чтобы служить игрокам, казином и так далее. Те, которые любят играть, но как это называется, забавно или как это, азарт. То есть у нас с вами возможности, умы возможности. Тысячи. Ты можешь служить себе и начинать влаживать свою жизнь, спасая фанатов, музыкальных групп, футбола, болельщиков и так далее. Ты можешь начинать посвятить себе спасению игроков, спортсменов, игроки, разные игроки. Начинать молиться за них сначала. Вот как нас учат на этой неделе. Верить в Бога за них, любить их. И начинать потом идти к ним, евангелизировать и спасать их. Ты можешь начинать себя посвятить одиноким людям. В нашем обществе, особенно когда ты живешь в большом городе, в любом городе, где больше 100 человек, есть масса людей, кто страдает от одиночества. Многие молодые люди страдают от одиночества. Многие, не только молодые люди страдают от одиночества, многие пожилые люди, многие взрослые люди, они в депрессии, в одиночестве. Из-за одиночества, они просто мучаются. И есть такие люди, и можно выяснить, задавать себе вопросы, молиться Богу, читать литературу, и учиться, чтобы понять, где таких людей можно найти. И потом начинать просто преследовать, искать их и просто служить им. Можно начинать заниматься не только люди, которые мучаются одиночеством, но люди, которые просто одинокие, одни, не женатые. Ты можешь посвятить себе таким людям. Можно также посвятить себе разведенным людям. Они все мучаются. И многие из вас, дети, вы знаете, что такое быть разведенным, потому что многие родители ваши были разведенными. Вы знаете, что это такое. Вы знаете, что значит одна мама воспитать ребенка. Вы знаете, как ребенок живется в одной семье. Это тоже служение. Вы можете начинать просто таким людям. Не просто говорить, ты один воспитываешься в семье, у тебя папа только, мама только. Понятно, у меня тоже. Нет, а использовать это как возможность Божье Евангелие открывать. Сказать им, допустим, что вы знаете, что у тебя есть Отец, настоящий наш Отец, Иисус. И матерям, одиночкам сказать им, и он говорит, что я ваш жених, он ваш муж. То есть, вы можете использовать все ситуации, чтобы Евангелие принести все категории людям. Только вы должны определить для себя, кому вам хочется служить. Эти люди могут быть молодые, или они могут быть постарше, это не важно. Нужда есть нужда везде.
То есть, но к чему я имею в виду, к чему, о чем я говорю? Я просто имею в виду, как нам уже начинать сейчас каждый день строить свою жизнь так, чтобы каждый день принести какую-то пользу царства, чтобы уже каждый день влаживать в себе, чтобы каждый день в своей жизни, чтобы мы уже начинали счислять наши дни, чтобы каждый день уже что-то принесло Царство Божие. И все эти вещи, которые я перечисляю, все эти категории людей, которые я перечисляю, они есть в ваших домах, они есть в ваших подъездах, они есть в ваших школах, они есть там, где вы учитесь, они есть на улице, куда вы ходите, они есть в транспорте, который вы используете. Эти все нужды есть вокруг нас. Только если бы мы с вами поняли бы, если бы наши глаза просто открылись, чтобы мы знали, что слушай, я могу каждый день быть благословением кому-то. Это здорово. Каждый день я могу быть благословением. Вы можете служить алкоголикам. Идите на Крещатик, вы увидите, как молодежь просто пьют прямо на улице. Вы можете служить наркоманам. Вы можете служить разведенным. Мы уже говорили, или женатым, или семьям. Вы можете служить курильщикам, курящим людям. Вы можете служить бомжам. Эти все люди вокруг нас есть. Вы можете служить неформалам, особенно молодежь. Вы знаете, что такое неформалы. Вы можете служить проституткам. Или девушки, которые не проститутки официальные, но они живут блудом, прелюбодеянием векзе, они живут легкомысленной жизнью, потому что они не знают. Вы можете служить модели. Вы можете служить участвующим в модерном бизнесе, шоу-бизнесе. Это нормально. И никогда не думайте, что кто-то не услышит. Вот именно эти люди, которые мы чаще всего думаем, что им тяжело достучиться, что именно тяжело их таких людей приобрести, именно они чаще всего более открыты, чем обыкновенные люди. Потому что они больше всего голодны. Они уже все имеют, многие из них. Они уже что-то имеют. И они уже успели убедиться в том, что отец, у меня есть деньги, у меня есть машина, но все равно у меня нет удовлетворения. Они уже попробовали. Но люди, которые, допустим, еще ничего не имеют, допустим, которые не имеют машины, не имеют квартиры, не имеют деньги много, они думают, если у меня будут деньги, значит, у меня все будет хорошо. И чаще всего им тяжелее прийти к Богу, потому что они думают, что у меня ничего нет, вот когда у меня это не Бог мне нужен. Они еще думают, еще обманутые, думают, что это деньги им нужны. Они еще обольщены и думают, что это еще что-то им нужно. Незамужние девушки, молодые, они думают, что это мужчины мне нужны, или это семья мне нужна. Но люди, которые это уже имеют все, и все равно нет удовлетворения, вот им порой легче всего достичь. И да, конечно, мы все делаем вид, и мы фасад держим, да? Мы говорим, что у меня все есть, и ничего не надо. Но на самом деле, эти люди, даже те, которые так говорят, они больше всего знают, что они больше всего нуждаются. Когда они просто это говорят, чтобы только избавиться от людей, от контроля. Вот есть такие молодежи, технари, есть компьютерщики, есть хакеры, есть разные группы людей, которые можно служить. Есть инвалиды, которые вообще просятся. Есть заключенные, и молодежь тоже есть такие заключенные. Есть сироты, есть интернаты, есть общежития, есть институты. Есть сироты, есть полусироты.